комплекте с пылесосом одна аккумуляторная батарея. Достается легко. Параметры батареи видим на видео. 22,2 вольта, 2000 мАч. Блок питания для заряда аккумуляторной батареи. Аккумуляторная батарея заряжается только когда она включена в пылесос. Подключаем и вставляем все 220. В комплекте есть инструкция. Инструкция полностью на русском языке. Настенное крепление, 2 самореза. Таким образом крепится он к стене. И вставляется насадка. Можно так, можно так. В пылесосе имеется 2 фильтра сменных. Можно доставать, чистить. Первый и второй. Также в комплекте у нас есть запасной. На удобных фиксаторах снимается, помыл, назад установил. Кнопка включения, режимы скорости, индикация заряда АКБ. Включаем, здесь идет выдув воздуха. Минимум, средняя скорость, максимум. В комплекте имеется очень удобная гнущаяся труба для уборки под диваном, под столом. Щетка для сбора пыли, светодиодная подсветка. Когда собирает пыль, она ее поднимает и всасывает вихревым потоком. Поворотная, прорезиненные колеса.